Ноги сломаешь, живут как черти в аду, пути не видно. Право пойдешь. Лапы князю Долгорукову дашься. Лево московские заставы имают. Сатана. Я мыслю в обратно отдекать, Стенько. По Москве ночью ходить не велено. Не равен час и сты Долгорукова словят. Гоним на Дон, Стенько. Если тебе на душу страх пал, останься, не иди. Но ты тоже у кони будь, я один пойду. Сволочь! Земском не бывал, так будешь! Я ваших порядков московских не ведаю. Вот дырьё в башке умею себя. Ой! Сволочь! Чтоб тебе шею сломить! По что пропусти? Знаешь, воровской казан, пистолем и саблей. Ой! Говорились бы, что если кого ограбить, то двое нам. Пойдем. Грамоту. Грамоту. Thank you.
все, а не станишник. Здоров, рубанца. Укажи дорогу в разбойный приказ. Вы что выдумал, разбойный? Иди, коли знаешь. По что дьяволу в пекло лезешь? Казаков твоих ищу. Ушли мы в станицу из войска Долгорукова. По дороге с мужиками воеводу Кровопийцу шарпанули. Шарпанули? Ну да, сожгли. Ага. Очень многих из нас взяли. Брата и других свезли в разбойный. Разбойный, говоришь? Вот что, казак, как пройти в разбойный, я тебя научу. А вот как обратно выбраться, это уж ты сам разгадай загадку. Слышь, как тебя звать-то, чтоб за упокой души помянуть? Степан я. Степан. А тебя как за здравие вспомянуть придется? За здравие? А как за здравие Лазунка? Так просто Лазунка, боярский сын. Привести в поврь дело боярину Киврину. Ай, твоя голова наскучила. Хожу снова и дело, государевы. А, кто измену ведает, велено допускать. Должна с доносом. Занят боярин. Жди. Кто был еще с тобою? Вор Иван Разя, кто подбивал стрельцов и казаков утекать от службы царской? Кто подбивал мужиков на воеводу и дом воеводы поджег? Дьявол! Бывай! Бывай, вор, товарищи! Блин, старому черту, очень его. По что? Я скажу ему. Были со мной казаки тамские, почти что все. Шли! Со мною мужики из тёп, тобой погромленных. Холопи были на пробеже битые, горожане. Все, кому жить, тошно. Ты что ж молчишь, Бог? Пишите, дьяки. Один из воров грозился новым бунтом. Был убоен, заводчиков сказать не хотел, и пытанный накрепко пытки не снес. Палач, Голищевцы. Ломаю ребра второму вору. Дьявол! А! Иван! Видишь тебя? Тут я, Иван! Тенько! Брат, угробный. Дьявол!
умирай, Стенько. Помни, нету жизни на земле. И не будет, коль не отопьем ее. Бояр, да воевод. Немножко надо идти мимо этого места. От колодников слыхал, воровские казаки сюда пили. А Царёву с труби не потекнут. Никогда того не было. Арей! Арсен!
со стрельцы. Вот из меня пойдете, повешу. Со мной волю дам. Скажите, брата, ребята. Ропы, садчика, ты! Не гнись, братья! Не гнись, братья! Сейчас когда сняты ими, пойдешь на врага! О, черт, не пил в голову! А, старые знакомства. Сатана, с Москвы знакомы. Старые знакомства. Забыл твое имя. Вот. А ты не забыл, так напомню. Лазунка прозывают. Тьфу, тьфу. А, вот ты, дитя. Сатана у нас там бьет из пистоли не цель. Скорих наших враг в полку сходит. Ты, Сатан, на черте хорош. Уйди. На, ты. Отдать парня. И ушел Разин на море Хвалынское, берегам персидским, похваляясь, что вернется на Русию во славе. И чинить запрета мы не могли, так как колдун он, когда еще шел мимо Царицына, ни одна пушка не выстрелила, запалом весь порох выходил. Будет, дяк! Что колдун он, так-то ложь. Пушкари воруют, да воевода дурак. А вот что ты помог ему на Волгу уйти, тем присягу данную государю нарушил, то верно. Старшина казацкая не велела Стеньке на Волгу идти. Не велела. Пошел было на Азов, тоже обратили. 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 Уходите, дяки. Будем мудры, атаман. Будем заботу держать о главнейшем. О престоле государевом. Донесли нам лазутчики, что думает Стенька скоро на Русь возвратиться. Берега персидские громит. Хочет во славе прийти. У воров голова нашлась. А время ныне знаешь какое? Давно ли солейный бунт был? Потом полыхнул Псковский. Холопи правду ищут. Холопи правды нет. Быть не должно. У тебя никакой заботы, а кругом воры. Ворот черкасских от беглых не закрыл, воровскую силу копишь. Под носом корень разинской воровской живет. Жена, брат, сын. Что сделал ты, чтобы извести тот корень? Чем помог государю? А может, и ты заодно свор? Старый боярин, а придак
что, Жонка? От Стенько, говорят, вести есть. Крестный. Простить пришла. Что ходишь попусту? А ты скажи, не таи, крестный. К тебе, говорят, вести пришли. Скажи. Люблю я его. Пуще жизни. Скучаю по нему. Очень люблю. Печалишься, голубица чистая, о ком сердце изводишь. Может, я помогу? Отенько, а мужа? А разве? Ну вот, Господь нам и радость за наши молитвы шлет. Молишься ли ты, Жанка? Молюсь. Редко. Ай, чаще. Чаще надо. О царе молись, о погибли врагов его молись. Вот зато сейчас тебе и весть о твоем муже скажет. Ефим! Сейчас. Сейчас. Иди, Жонка. Иди, отсель. Жена Стеньки, узнай, что и как. Убери ныне же. На Дону узнать легко, да взять тяжело, боярин. Ты ее двумя руками хвать, от тебя сотни рук. Я в воду, с головой. Что? Стрель, за затвором? Не кричи, боярин. Это тебе не Москва. На Дону так дел не вершат. Тут и в стенах уши еще молвлю, если чин боярина тебе по душе, да шуба царская по плечу. Пройди в другую горницу, боярин. Эти речи не для других. Укрою себя. Жену крестник. Боюсь, изведет ее московский гость. Тогда мне со Степаном вовек не разделать. Ну, ступай. Что тебе потребно, боярин, то и мне, мило. Не чинюсь, не лгу. Шуба и чин боярский мне по душе. И мне тяжел вор разен. Из-за него и я ночей не сплю. О, слава Богу. Теперь у нас с тобой длинный разговор будет. Ефим, в Черкасске начали мы дело. Его я один закончу. Ты в Астрахань скачи,
Туда скоро вернется вор. Скачи, забудь сон, еду. Время приспело пострадать. Изловчись, возьми вора, на Русь не допусти. Коли что у вора узнать будет нужно, знай, что у него есть наш казак. Федор Шпынь, скажешь ему, атаман Корней поклон шлет и слово ласковое. Федор Шпынь. Скачи.
Птица ты. Поешь. А что поешь? Что плачешь, птица? А? Хочешь, отпущу тебя домой? Улетишь домой, да? Не кумекаешь ты по-нашему-то. Ну, домой отпущу тебя. Отпущу. По что отпускать? Подари мне тарелку, Степан. Люба мне, девка. Подари. Отпустишь, пропадет она. Оставишь? Закормит ночью. Хорош. Да, много возьми. Степан, ропщит войско-то. На баба, говорит, казаков променял. Да ложь. Войско знает, что царевна забава утеха в тоске моей. Вестник ее, да в вине его в тоску свою топнул. Иди. Я сильно черт. Места себе не нахожу. Что нужно тебе? Поход мы начинали, чтобы правду сыскать. А где она? Нет ее ни на Руси, ни за море. Всюду одно. Коршун сокола клюет. Богатый бедного давит. Вернусь на Русь. Огнем пройду, а найду ту правду. Не будет, значит, с тобой спокойно, Степан. Правда. А я вот нашел эту правду. Золото. Каменьев драгоценных у меня ныне тьма. Отдай мне бабу. Я бы ее на тон приволок. Сидел бы на кругу со старшиной казацкой. И жена была. Царевна Шамахан. Ну! Отдай бабу. Вместе поход начинали. Начинали мы вместе. А думы, я чую, над тобой разные. Да повидели. Отдать царевну просишь. Ну что ж, можно? Степан! Нет! Уж коли ты, батько, девку отдавать хочешь, так я же ее в бою добыл! Ты, мужик! А такой бы... Я тоже не прочь. Отойди все! Почумел, Федор. С кой поры сабли не за свое воюют? Возьми саблю, Петро. Вильдона баба, Стенько. Что войск перемутил? Пошел вот я, а вот тоже. Называй Саула, казаков старших. Круг спросим, кому царевну отдать. О!
Здорово! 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 Thank you.
храбрые казаки донские, милостивые атаманы! По указу атамана всея реки Великого Дона сиротские дороги на Дон закрыты ныне! Закрыты черкасские ворота для мужиков и холопий беглых! Мы ж плотники, работные люди! Пустите! Все ты с дороги сбились! Из Ковырника идем, там стены да надол вытянили! А что в Ковырнике видали? Ну что там? Разин, стенька, пришельцы с моря сидит! Народ голый к себе собирает! Бояр? На домовитых казаков изводить собирается. Вот для этого стены, да надо выстроить. Строить? А, такова работа и у нас есть. А сколько вас счетом? Да с 30 голов заберется, вместе с теми, что в камышах от страха сидят. Пусти гольцов. Считай, не более 30 штук. Эй, значит, сидите, идите, рабатишки. Не бойтесь, пропустили нас. Атаманы милостивые, донские державцы. Подтягивайся! Иди, браты, иди, плотнички! 40-41! 40-45! Эй, бойцы! Вам сказано 30! Да что у вас 45? Счету не едешь! Ну что свистишь, мор? Разин! Мы станицу выбираем к великому государю. Не станицу вы выбираете.
Я знаю, зачем они тут. Лазутчиками за мной следить приехали. И ты заодно с ними. И вот что. Я на Дону, атаман. Я тебя буду спрашивать, а не ты. А ну, пойдем. Просим у народа, кому из нас атаманится Дону. Открывай ты. Мужики беглые, слышите ли вы меня? Давай круг толковать будем. Можем мы с атаманом Корнеем решить, кому из нас на Дону атаманить? Вам спрос, голодьба донская. Я скажу, что дайте, вот что, умнее себя найдем. Один крест на груди. Землю воевода забрал. Избу за налогу взяли. Жена, дети с голоду померли. Сбегли мы со всех концов Руси к тебе. И скажи нам, скажи, поклянись нам, крестьянам, что не переметнешься к боярам. Не выдашь нас, мужиков стирых, врагам нашим. Ну, ответь нам, как перед иконой. Ваши горести, мои горести. Ваша судьба, моя судьба. Обуба! Бить, боя! Бить, Яков! Будем добывать вольную жизнь! Земля будет нашей казачьей и крестьянской! Мужики, браты! Поклонимся ему, браты, за это всем нас! Склоним перед атаманом мужицким наши головы! Ай, мужики! Будет хрёстный. Вот что! Кто со мной пойдет? Бегай налево! Эй, налево, хуй! Вот, подай свои войны, ему и говори. Oh,
Богом мой ясно. Я с тобой. С тобой. Радость моя. Федор самовольством с Астрахани шел. Ты, старый, не вспоминай. Зря ты это дело с мужиками затеял, Степан. Какое дело? Против дома идешь? Сомнем тебя. Кто сомнет? Ты? А что я? Матерые со мной. Верно я тебе говорю. Брат я твой названный. Вместе поход начинали. А, да что говорить. Ты что, пожалел меня сейчас или пригрозил? Не понял. И не ответил ты мне на вопрос, как с Астрахани ушел. Не то главное. А я тебя об этом спрашиваю. А я воли своей никому не отдавал и не отдам. Куда хочу, туда иду. Что вы не заправили?
Куда-то. Черный яр сколь дней под ним лежит. Ни ныне, завтра Астраха не будет. Мужиков тысячи великий за собой ведет. Вор и богат ступник, Стенька Разин, поправ милость, восстал на великого государя, поднял на него крестьян и городских голых. Великая беда и смятение идут на наш город. Ныне предадим анафеме мы и проклятию вечному атамана, холопьев беглых и казаков воров. А Россия и всех тех постигнет, кто пошел и впредь пойдет с ним. Господи, лучше бы родиться ему на свет Божий. Разин проклят отныне и до века.
Богу. Дивно, где свидеться пришлось. Стрельцов пытать до смерти, а жонка мне как родная. Пойдем, пойдем по душам говорить. Скажи воеводе, что близко от волчицы волк. Мы жонкого тамана. Всех стрельцов, что с нами, к Троицким воротам поведет. Как расцветет, ворот хамки снимет. Свети на жонку.
сатана, Жанка. И спорил он и сатана с Богом, и Бог свергнул сатану в гиенну огненную. Ты и есть тот сатана, мертвец. Тот сатана твой муж, что восстал на государя помазанника Божья. А кто есть родной сатане, тот и мысли сатанилова едает. Говори, воровская жонка, в кой день ждешь вас в храни мужа? Молчишь, птица? Ничто. Развяжу язык. Три со дня клещи дай. Кончилось.
убил меня старый мертвец. А сатана царская. Пусть и мое уродство горит у тебя на сердце. Пусть моя кровь сольется с кровью загубленных боярин. Соколы! Готова ли яма? Готова, батько. Готовь плаху. Эй! Чекма с Астрахани! Эй! Тут я, батько! Снимай кафтан, бери топор. Верно, верно. Вот, к примеру, стрелец куда тебе?
На его, на атамана Разина гоню. Вишь ты, Разин-то за него, а он на его. Вот загадки получается. Да. Да, ну, значит, это Бог почесался, поглядел дед направо, поглядел дед налево и говорит. Ой, говорит, шпынь. Нам вчера Мишка Харитонов, да Васька Федоров, что взяли они по приказу твоему Керенцу, этим путь тебе, Криза, не наладили. Ну-ну. Мужики, пишет Васька, помещиков палят, но дальше своих деревень идут неохотно, а другие, заслышав анафему, бегут. Напиши Ваське, что мужиков тех нужно сечь и вешать нещадно. И дальше, что насчет боевого справу? Доносит с Астрахани Ваську Ус. Пишет он, что в городе бояре и дворяне сильно давят. Что куриной атаман Серко боевого справу не прислал. И что он, Ус Василий, помочь тебе ни людьми, ни боевым справом не может. Коль у нас пушек-то под Кремлем Симбирским? Четыре, батько. Каменные от многого боя и долгой осады полопались. Деревянные бомбам пригорели. Эй, черноусый-то! Возьми свою сотню, и ныне же вверх под Желтоводский Макарьев монастырь плыви. Угни там хорошенько святых отцов. У них там боевого зелья запасы огромадные. Забери эти запасы и вертай назад. Thank you.
меня, Степан. Секи меня, Степан. Жадность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокойно терял. Измену делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Сети меня, Степан. Дай. Или сеги, или прости. Дай загладить вину верную службой. Дай. Верю, Федор. Тебе служу верою и правдой. Нам вчера Мишка Харитонов, да Васька Федоров, что взяли они по приказу твоему Керенц, этим путь тебе к Рязани наладили. Ну? Мужики, пишет Васька, помещиков палят, но дальше своих деревень идут неохотно, а другие, заслышав анафему, бегут. Напиши Ваське, что мужиков тех нужно сечь и вешать нещадно. Сидали, что насчет боевого справу? Доносит с Астрахани Васька Ус. Пишет он, что в городе бояре и дворяне сильно давят. Что куриной атаман Серко боевого справу не прислал. И что он, Ус Василий, помочь тебе ни людьми, ни боевым справом не может. Коль у нас пушек-то под Кремлем Симбирским? Четыре, Батько. Каменные от много убоя и долгой осады полопались. Деревянные бомбам пригорели. Эй, черноусы-то! Возьми свою сотню, и ныне же вверх под Желтоводский Макарьев монастырь плыви. Угни там хорошенько святых отцов. У них там боевого деле запасы громадные. Забери эти запасы и вертай назад. Меня, Степан.
Пусти меня, Степан. Жадность обуяла меня. Ушел от тебя. И спокойно терял. Измену делу нашему не простил себе. Царевну проклял. Щити меня, Степан. Дай. Или щеки, или прости. Дай загладить вину верную службой. Дай. Верю, Федор. Тебе служу верою и правдой. Свет. Шпынь! А ну щипни меня! А ну щипни, говорят! Шпынь! Стреляй, боярский сын. Здорово! Батя! Ружо! Батька! Вернул! Вернулся! Ух ты! Ах, ты родина! Ах, ты мой, ах! Батька, батька, не верь Шпыню, не верь Шпыню, батька, не верь Шпыню, батька. Петрович Федора, наш он ныне снова. Не верь ему, батька. Верю ему. Братом мой названный, с ним поход начинали. Ух ты, радость мне ныне, а? Эй, Дина, ныне бьем соколы, а завтра дали двинем, Симбирск клятый оставил. Батька, ну, радости мало, из-под Симбирска нам не уйти. У меня худые вести. Войска князя Борятинского под Симбирск подошли. У Свияги становятся. Выйди все из шатра. Один хочу быть. Батька, не верь Шпыню. Вот тебе хрест не верь. Батька. Дитя ты малый, Исаул. У меня пушек нет. Сабель нет. Мужики бегут, а нафиг мне прослышь. А ты, батька, тут всякому рад. Ты сам я виноват, что сгоряча его кулаком ударил. Батька. Думаю я, может ли быть, что бояре по дворам кусочничать, побираться пойдут, а? Пришло ли мне время? Ох, батька! Сон я ныне занятный виделся, будто на Дону кричит хрестный Корней, а Чёрн велит меня в шале заковать. Что ты, батька? Это у тебя вот
пьяну. Такой сон приснился. Никогда не бывать этому. А ты во что назад-то перед самым боем вернулся? А? Можешь, отпущу тебя домой? Ныне же ночью в Москву уйдешь. Золотом, каменями на дорогу без счета накажу. За любовь, за верность. Ну? Ну? Не то говоришь, батька. Батька, не верь в пыню. Не верь, батька. Да знаю. Батька, знаю. Батька. Иди, ласковай. Иди, забери с собой, кого невеста тоже. Мать хворая, дети малые. Отец стар, ну? Ты нужен. Ты что, Степан Тимофеевич? Не хмелен, а как в хмелю несешь. Это куда это я пойду? Когда завтра надо идти в бой с воеводами. Эх ты, Степан Тимофеевич, за тебя люди, а ты тут. Да ну. Войска, крестьян, казаков и татар перебрать дали. Чтоб никто не смог отступить. И чтоб бились до последнего. Ты что? Поставь ночь!
без тебя делать будем? Капитана, овец, отстань! Да я ж голова, а голова всегда впереди. Чу! Мальчики! На волю! Братись! На волю! Wait a minute!
Нет.
Прости меня, народ русский. За вас шел. Не забудьте меня, люди добрые. Я забуду вам, отцу! Убили.